Привет! Это шестой выпуск КПИ Науки и сегодня на повестке дня 6 годных IT-стартапов КПИшников и не только. Есть масса приложений, которые могут облегчить твою жизнь как студента. Многие из них созданы КПИшниками, именно о них мы сейчас и поговорим. Если ко второй аттестации ты до сих пор не знаешь, где и когда проходит эта чертова пара по физике, то тебе в помощь будет КПИ ВИКС. КПІВІК мобільний додаток, що допоможе кожному КПІшнику. Капивік це сервіс, який включає в себе розклад файлгрупи, розклад викладачів, конспект з нотатками, радіо КПІ, афішу з івентами та мапу. За час існування цієї функції було представлено 30 тисяч оцінок викладача. Загалом мобільний додаток встановило 12 тисяч студентів. КПІ за останній місяць було близько 200 тисяч запусків мобільного додатку. А если к середине четвертого курса ты до сих пор не знаешь, где находится твой учебный корпус, <coughs> Неуч, то именно для таких, как ты, и создан КПИ МЭП. На самом деле на картах отмечено очень много полезных объектов, которые находятся на территории нашего политеха, начиная от банкоматов и столовок, заканчивая розетками в аудиториях и Wi-Fi точками. Какой там пароль Wi-Fi? KPI это приложение для мобильного телефона, которое решает проблему поиска нужной аудитории, нужного принц-центра, кафе, общежития, чего угодно на территории КПИ. В данный момент времени мы сделали приложение для мобильного телефона под платформу iOS, то есть вы уже можете его скачать с App Store. А также у нас есть команда, которая делает приложение под Android, и команда, которая делает приложение под Windows 10 платформу. А также, кроме этого всего, мы договорились с администрацией по поводу того, что мы будем размещать печатные карты корпусов внутри корпусов. То есть вы сможете зайти в первый корпус, пройти к лестнице и увидеть печатную карту первого корпуса и найти нужную вам аудиторию. Также про каждую аудиторию в приложении вы можете посмотреть какую-то информацию про нее, там наличие Wi-Fi, розеток и прочего, чтобы вы могли получить полную информацию про то, что вы ищете. КПИ-бот настолько умный, что расскажет о себе сам. Привет, я КП и бот Пока что я умею только показывать расписание. Но это только начало. Идея КПИ-бота у нас появилась сразу же после того, как Telegram выкатил свое API для написания ботов. И мы подумали, почему бы не пустить это на пользу КПИшки. И, собственно, в первые пару дней мы с моим другом Владом Сидоренко решили заняться основательно этой проблемой. И у нас появилась концепция этого сервиса. Собственно, сейчас КПИ-бот уже работает, начиная с сентября, и периодически обновляется. И в скором времени мы выкатим огромное глобальное обновление, для него на новом API, которая будет координироваться с новым раскладом, о котором вам расскажут позже. Пользуйтесь KPI ботом, следите за обновлениями. В KPI недавно появилась новая официальная структура под названием KPI Hub. Это универсальная платформа для разных студ-инициатив и IT-проектов КПИшников. 3 ноября мы создали новую секцию департамента перспективного развития КПИ-Хаб». Это будет открытое сообщество, в котором мы хотим объединить студентов, сотрудников и аспирантов для создания новых IT-решений. На сегодняшний день мы уже запустили тестовую площадку «Хаб КПИ-ЮА», а также на ней размещены три наших проекта – это «КПИ-Вод», «КПИ-Хаб» ну, и тестовый вариант «Росклада». Сейчас разрабатывается очередная альтернатива к глючному раскладу КПЮА и называется оно тоже Росклад. Ну что ж, надеемся, они не налажают. Ну а если что, то это расписание смогут отредактировать ваши старосты. Ю. Первым сервисом в рамках проекта КПИ-Хаб является новый расклад КПИ. Идея пришла к нам, когда куча людей начали жаловаться на то, что в КПИ-боте расписание неправильное или не соответствует истине. Мы долго думали, как решить эту проблему и решили ее радикально. Мы пишем новый расклад, в котором будет функция редактирования расписания для старост. Кроме того, у официального Роскода КПИ нету API, которая может позволить разработчикам приложений сделать свои приложения для расписания. В общем, следите за новостями, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Любой начинающий студенческий проект нуждается в теплом workspace с хорошим освещением, Wi-Fi и печеньками. Именно поэтому капышечке нужна белочка. Білка це проект безкоштовного коворкінгу для студентів КПІ, місце, де будуть всі умови для комфортної індивідуальної та командної роботи учасників. А саме тепло, гарне освітлення, багато розеток, якісний інтернет, з часом можливо чай та печиво. Все, що залишилось, це дочекатися закінчення ремонтних робіт. І вже в наступному році кожен крапорічник зможе попрацювати в затишному коворкінгу. Не пропустіть нове випуск Кто на стінки. Там вы можете посмотреть полное интервью с основателями этих проектов. Ссылки ищите под видео. С вами была Сабрина и Карась. Интересуйтесь наукой вместе с КПИ ТВ. Карась, угомонись. Сейчас я тебя буду обнимать.